Вже 29 серпня у четвер відбудеться перше урочисте засідання Верховної Ради 9-го скликання. На ньому депутати планують проголосувати низку законопроєктів. Представники опозиційної платформи «За життя» підготували 15 документів для голосування. Більшість із них стосуються питань мирного врегулювання і припинення вогню на Донбасі в рамках мінського процесу, які так і не були розглянуті попереднім складом Верховної Ради. Про це на своєму YouTube-каналі заявив співголова партії Юрій Бойко. Я считаю, что самое главное всем политическим силам надо посмотреть, чем закончил прошлый парламент. Вот уровень доверия в 3% и тот разгром, который получили все политические силы, представленные в том парламенте, вот это показатель того, как не надо работать. Нельзя жить отдельно от людей. И вот если люди увидят, что вот этот состав парламента, он воспринимает их проблемы, их нужды как свои и помогает им, тогда будет успех. Вот мы на это нацелены. И вот эти первоочередные 15 законов, это как раз то, что ждут люди.